На канале Hard Reset Info, и сегодня мы разберемся, как выключить звуковые эффекты в меню в игре Ride 5. В правом нижнем углу у нас есть кнопка настройки. На джойстике нажимаем стрелочку вправо и листаем к настройкам. Нажимаем X. Далее ищем аудио. Нажимаем X. И перед последний пункт у нас звуковые эффекты в меню. Ставим на 0. И на этом все. Спасибо за просмотр. Ставим лайки и подписываемся на канал. Всем пока.